природа пошутила надо мной, и в день рождения осень подарила. Небесный свет не яркий, все же милый, как легкий плед окутал облик мой. Я этот дар с почтением приняла, и уж потом многотиражье будин внесла тепло, но холодок безлюдья осеннего похитил луч тепла. Безлунной шутке поддалась и я, всю осень превратила в бабье лето. И вот теперь в отмщение за это в костре осин пылает жизнь моя. Ветер расшвырял твои ладони на десятки, сотни километров. Дождь промыл мои больные раны, перебинтовал туман седой. Не хватает мне всего немного строчки из твоих скупых ответов, чтобы там, как эхо, повторялось: «Милая, я твой, я твой». Осенью мы встретились с тобою, осень нас с тобою разлучила. И вот снова осень, это осень, одиноко мокнет на дворе. Слабых не люби, всю жизнь проплачешь, бабушка мне это говорила. Гордых не люби, всю жизнь проплачешь, после мама говорила мне. Ветер расшвырял твои ладони на десятки, сотни километров. Эта осень снова мне в подарок с веток листья кленов сорвала. Гордого люблю, а он не пишет. Может быть, послушаться советов, разлюбить, забыть на радость маме. Только осень шепчет: не права. Осень листья швыряет с веток и бросает под ноги людям. Долго мы за останки лета запинаться ночами будем. Долго мы из разбухшей грязи выбираться будем на сушу, чтобы в октябрьском сыром экстазе всем ветрам распахивать душу. Ты да я, да насмешница осень, неразлучные наши трио. Если порознь мы, значит, просто существуем, а жизнь все мимо. Если порознь, а если вместе, четверть века не нами спета, мы напишем новую песню не для трио, а для дуэта. Предзимний лес, и все же кое-где желтеют свечи неопавших листьев. Быть может, новый поворот в судьбе сырой октябрь поможет мне осмыслить. Быть может, будет этот поворот началом новой радостной дороги, и завершит он високосный год, в котором души наши так продрогли. Дорогие друзья, приглашаю вас на свой канал «Бабушка на 200». Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Я вас очень жду. Всего доброго, до новых встреч!